Иван Зуев. Море и ветер. Море, чайки летают, волна подбивает к берегу камни. На пляже немного людей, закрывает ставни деревня. Ночь наступает, день провожает, волной накрывает. Нам ли судить о стихии закрывшихся ставен и окон, людей, по домам навсегда попрятавших жизни, камней, настигаемых волнами страшную бурей? Кому суждено из них быть? Грустно, как на тресне, идет по пеской траве одинокий мальчишка. Не надо ему домой, ему нужно лишь бы Бог моря просьбы о ветре его услышал